Здравствуйте, с вами мой влог. Ничего святого, с Сергеем Поярковым. Я тот художник, который может видеть каждого. У меня есть какое-то такое стойкое ощущение, что если уже израильтяне взялись за пейджеры Хезболлы, они дойдут и до вибраторов. Я бы хотел, чтобы вы обратили внимание, как по-разному были восприняты эти два действия. Операция израильтян по подрыву всех этих девайсов у Хезболлы, которую они, естественно, тоже не анонсировали, никому не рассказывали, и курское наступление Зеленского. Как западная пресса, собственно, все люди нормальные к этому отнеслись. Во всем мире израильтяне вызвали восторг. Понятно, они вызвали ненависть своих врагов, но восторг всего цивилизованного мира, всех здравомыслящих людей. Как виртуозно, как профессионально. То есть, значит, израильские спецслужбы, опять-таки, как и израильская власть, являются суперпрофи. Я уже говорил о том, что операция, у меня уже есть отдельный блог, хотите, отмотайте, посмотрите, о том, что операция по вагнеровцам, которую провалил Зеленский и Ермак, могла бы быть круче, чем она могла бы вызвать еще больший восторг. Хотя, честно говоря, все-таки такого восторга бы даже эта операция не вызвала, потому что оказалось, как сейчас выяснилось, что 15 лет назад они уже завинтили эту ситуацию. Больше того, они убедили, то есть и у своих врагов в том, что им надо на эту отсталую пейджинговую систему перейти, вернуться для того, чтобы не дать возможность израильским спецслужбам их контролировать. Больше того, я уже об этом тоже говорил, что есть еще такая информация, что они настолько глубоко проникли, что даже это палестинское, хамасское руководство, хотя, как говорил классик, какая разница, да, там шииты, сунниты, шииты, какая разница, да, для Зеленского, для нас есть, мы эту разницу понимаем, хотя и шииты, и сунниты, террористы, они объединяют свои усилия против Израиля, то есть их главный план, чтобы вы понимали, шиитов и суннитов, уничтожить Израиль, а потом вступить в борьбу друг с другом, так они себе придумали, у них такое в голове, Да, у них в голове война еще даже не началась, да, не то, что закончилась, да. Да, они, конечно, не кричат, что они не лохи, а каждый шахид-президент, они просто обещают 72 девственницы, и далее, значит, как я у себя постил, что на пейджере, значит, приходит этому шахеду на пейджер сообщение, что тебя ждет 72 девственницы, береги писю. И сегодня израильтяне, вопреки всем ожиданиям, вопреки всем прогнозам, оказались до такой степени профессионалами, что утерли нос всем. Я думаю, что все спецслужбы мира, в Лондоне, в Вашингтоне, в Токио, в Москве, это 100%. Они просто сейчас изучают, восторгаются и вообще думаю, что они смотрят на это и говорят, а что так можно было? Друзья мои, то, что было провернуто в Израиле, произошло по одной причине. Потому что у них в государстве, во власть попали те люди, которые умеют государством управлять. Потому что те, кто стоит у руля Израиля, при том, что хомутов они наворотили, вы же понимаете, они допустили начало этой войны, они проморгали нападение на них, они, честно признали, в отличие от Зеленского, этого Ермака, Арахамии, от Баканова, что они проморгали, что это их вина. В Израиле сказали сразу первые лица государства и глава спецслужбы, что это их вина. То, что они это допустили. Зеленский, в отличие от израильтян, и имеет другие результаты, потому что ведет себя иначе. И команда Зеленского ведет себя иначе.
по этому конкретному примеру, да и вообще по всему, что происходит в Израиле, мы видим ту пропасть между сознательными израильтянами, которые выбрали профессионалов, и сегодня мы убеждаемся в том, что мудрый израильский народ, не чита мудрому украинскому, о том, что вину за вот эту разницу в построении государства и в результатах, в умении давать результат, вину за это несет всегда, во всех случаях, не только руководство страны, но и избиратель, который это руководство страны туда поставил. Поэтому это не только успех израильских спецслужб, это успех израильтян. Это каждый гражданин Израиля, безусловно, имеет право и считает это своим успехом. Все провалы Зеленского – это, безусловно, провалы каждого украинца. Голосовал он за Зеленского или не голосовал, автоматически любой хомут и косяк Зеленского ложится на наши плечи. Это то, с чем спорить фактически нельзя. Главное то, что в Израиле никто даже не подумал вводить цензуру, отменять свободу слова, потому что есть военная цензура. Военная цензура запрещает, и правильно делает. И в Израиле, и у нас-то, в любой воюющей стране есть военная цензура, не политическая цензура. Потому что Зеленский ввел политическую цензуру. Должна быть только военная. Во время войны должна быть исключительно военная цензура. Военная цензура запрещает рассказывать о том, откуда там идут запуски ракет, как перемещается техника, какие специалисты работают. Понятно. Военная цензура имеет на это право, работает, получает за это деньги, они не зря едят свой хлеб. Опять, любые средства массовой информации, которые помогают врагу, которые агитируют за вражеские нарративы и поднимают упаднические, пораженческие настроения, они, конечно, тоже должны пресекаться. Если это делают враги из-за пределов, то это пресекается одним способом, внутри это пресекается другим способом. Те, кто сомневаются в победе, они, естественно, должны, их голоса, это понятно. Но, простите меня, дискуссия политическая о том, как лучше управлять государством, как эффективнее бороться с проблемами, это как раз то, что помогает побеждать. Именно в дискуссии, в споре определяется истина, выясняется, кто прав, кто не прав, озвучиваются разные опции, и именно дискуссия, диалог между разными политическими силами определяет вектор движения при решении любого вопроса. У нас, в отличие от Израиля, невозможно ничего подобного того, что провернули израильские спецслужбы, потому что у нас выбираются специалисты, чиновники по одному критерию. Верность, лояльность к Зеленскому и Ермаку. Причем к Ермаку даже больше, чем к Зеленскому. То есть Зеленский реально, ему человек нравится или не нравится. Ему приносят какую-то бумажку, он петицию надо подписать, кто-то что-то хочет. Он даже не разбирается. Он не вникает в вопрос. Он никогда не отслеживает выполнение своих распоряжений. Но если это не какое-то распоряжение, которое лично его беспокоит и дергает. То есть он дал распоряжение, поставить линию обороны там-то. Ему сказали, он сказал и забыл. Так не работает. То есть эффективно это работать не будет, потому что у Зеленского нет системы контроля исполнения его указаний. Об этом говорят все в его ближайшем окружении, не просто говорят, они этим пользуются. Потому что все окружение Зеленского прекрасно понимает, что единственная причина, почему они находятся на своих местах, это обожание Зеленского, выражаемое публично. Опять общаюсь с теми, кто общается, они даже если не согласны с Зеленским, даже между собой уже этого не обсуждают, потому что если где-то кто-то подслышал, услышал, записал и передал, то человек слетает с должности. Малейшее невосхищение Зеленским, то есть не просто
там критика, да, или сомнение в его словах. Просто не восхищение Зеленским. Ну, а те, кто работают с Ермаком, а большинство работает прямо с Ермаком, потому что к телу там, великого Зе там же доступиться невозможно. Вопросы решает Ермак. Так вот, только полная любовь, погружение и одобрение действий Ермака дает гарантию, ну, как бы относительную гарантию, что с должности человека не снимут, и желаемого он добьется. Опять, Буданов, кстати, слетает сейчас, вроде бы говорят, что его на выход уже там помощников там у него позабирали, заместителей, его ослабляют, потому что не добазарился с Ермаком. Смотрите, кстати, вот чего я еще хотел в этом блоге обязательно рассказать, о контрасте. Израильские спецслужбы вообще ничего не говорят. Руководитель израильских спецслужб, в отличие от Буданова, не трепет языком. Руководитель израильских спецслужб – это человек, чья фамилия нигде не появляется. Он не дает интервью. Он не собирается идти в политику. То есть вот их израильский Буданов, он не звезда интернета. Он не гость всех студий. Он не автор всех интервью. То есть, он не актер на побегушках, который светит своим грызлом во имя того, чтобы потом зайти куда-то вот в какую-то политическую там структуру. Поэтому результат у Израиля один. А у нас, когда глава там спецслужбы, собственно, телезвездец, и результат такой же, вот не израильский у нас результат. Ну и, конечно, хотелось бы пожелать победы трудолюбивому, гордому и очень умному израильскому народу и напомнить, что они действительно борются за свою землю. Потому что никогда в истории человечества не существовало на протяжении там, вот этих 2000 лет ничего подобного, как государство Палестина. Попытка создать государство Палестина имеет под собой только одну причину. Создание Палестины стало необходимым в качестве способа нагадить Израилю. Это главная и единственная причина, почему вот так за Палестину топят враги Израиля. Это инструмент борьбы с Израилем. На самом деле соседям Израиля Палестина и палестинцы нафиг не нужны. Просто они с помощью этой фитюльки борются с государством Израиль. Это главная и единственная причина. Не забывайте подписываться на мой канал. Напишите, что вы думаете по этому поводу. Лайки, комментарии, репосты. А победа будет за нами. Потому что за каждым из нас персонально не заржавеет.